Ситуация в Ингушетии, как и по всей стране, идет по нарастающей эпидемического процесса, к сожалению. По состоянию, вот за вчерашний день у нас прибавилось 63 выявленных случая, из них 20 случаев, которые раньше ушли на подтверждение в Ставрополе, так, накопительный эффект, и 43 случая, которые наша лаборатория выявила. Таким образом, на сегодняшний день у нас выявленных случаев, официально учтенных, 153 случая коронавирусной инфекции. Большая часть из них протекает в легкой форме, но и количество госпитализированных у нас в последние дни тоже резко возросло, и, к сожалению, идет большое количество пневмоний и тяжелых форм инфекции. Под домашней самоизоляцией на наблюдении находится 531 человек. В это число у нас входят те люди, которые приехали из других регионов, в основном это Москва, Санкт-Петербург. Этих людей мы встречаем на вокзале, стараемся сразу вручить им постановление, чтобы потом не разыскивать, потому что поиски бывают достаточно затруднительны. И разъясняем требования о том, чтобы они в течение 2 недель в своих домашних условиях самоизолировались и находились под наблюдением медицинского персонала территориальных медицинских организаций, чтобы не пропустить момент начала заболевания, какого-то продромального периода, когда повышается температура тела, и человек должен обратиться в медицинскую организацию. Уважаемые сограждане, хотелось бы обратиться еще раз, поскольку ситуация у нас достаточно напряженная, и, к сожалению, в ближайшие дни, во всяком случае, 2 недели прогнозируется подъем эпидемиологической, скажем так, напряженности по коронавирусной инфекции. И, соответственно, будет подъем заболеваемости. Хотелось бы еще раз убедительно попросить сограждан о том, чтобы все мы были более внимательны к своему здоровью, чтобы мы соблюдали все требования гигиенической безопасности. Все то, что рекомендуется и санитарными врачами, и вашими территориальными медиками, это простые рекомендации, которые, в общем-то, несложно выполнить. Но выполняя эти простые рекомендации, вы нанесете большую пользу и себе, и своему здоровью, и обществу, всему нашему обществу. Немножко отодвинуть, сгладить течение эпидемического процесса, сделать так, чтобы не было у нас тяжелых больных, сделать так, чтобы не было массового поступления больных в клиники, сделать так, чтобы меньше наши врачи были инфицированы. Все это в наших с вами руках. Поэтому еще раз хотелось бы попросить вас, будьте внимательны и к своему здоровью, и к здоровью окружающих людей, особенно старшего поколения.